Чи може на Донбасі зараз вирости сильне місце, місцеве самоврядування? Чи після всіх подій, які пережили ці люди, все таки це ну особливо особлива територія наразі для України? Вони будуть задовольнятися просто тим, що немає війни? От такі от таке питання більш ментальне. От ваше відчуття, чи вони можуть стати дійсно сильними людьми, які захищатимуть далі свою територію і власне просуватимуть цих своїх сільських голів? Ну те про що ми говоримо? Ну самі люди ні. К сожалению, багато років на Донбасі була був такий неестественный отбор. То есть всех тех, кто боролся за свои права, к сожалению, местные элиты, сформированные из банд формирований и ОПГ, они, к сожалению, подавляли и старались зачистить. Поэтому люди, многие, они либо научились молчать, либо они уезжали. Либо они сейчас воюют с оружием в руках. Поэтому сказать, что там кто-то будет снизу что-то инициировать, я бы не сказал. Но, с другой стороны, это общая черта нашего общества. Я вам хочу сказать, что вот и на Западной Украине, там, где высокое самосознание гражданское, у гражданских общин, к сожалению, реформировать власть снизу сама, сами по себе люди не могут. Люди могут устроить бунт. Раньше безоружный, сейчас вооруженный. Вот. Они могут протестовать, и они будут протестовать, и они протестуют. Но люди не могут сами написать законы, которые должна принять Верховная Рада и подписать президент. Это ответственность политических элит, тех людей, которые бегают к ним раз в несколько лет и, и просят голоса и поддержку на выборах. Поэтому э, действующая власть либо проведет реальную реформу местного самоуправления, э, либо кризис усугубится, да, и, поверьте, это будет еще больше хаос. Реформа должна начаться именно в Донбассе. Это место свободное от спекулянтов, от политических спекулянтов, от всего наносного. Вся элита, какая там была политическая, она вся сметена. И она не вернется, пока там ходят люди с оружием, которые могут им вспомнить, чем они занимались в предыдущие годы. Поэтому это идеальное место для того, чтобы там внедрить пилотные проекты местного самоуправления и показать всей стране и самому Донбассу, что такое Украина, почему мы строим народную власть. Что такое народная власть, как она функционирует? Вот там нужно полное упрощение всей этой бюрократии, там нужны новые законы, единые кодексы, прозрачные единые офисы. Это все нужно начинать там. Вот тогда мы покажем, что мы отличаемся не тем, может быть, что у нас не так много денег, как в России, а тем, что наша власть ориентирована на конкретного человека. А вот это действительно было бы качественным отличием.